Проект громадский инспектор я очень обрадовался. Потому что до этого, когда я подходил ну, к любому хозяину территории, когда мне не нравится его благоустройство, когда я вижу, что есть нарушения какие-то, я читал правила благоустройства тогда Украины, и в их просто не было. Он, может просто никто не афишировал. Мне первым вопросом задавали вопрос, кто ты такой. Я всегда отвечал, что я гражданин Украины. Ну, обычно до этого достаточно. Теперь можно хоть как-то людям донести то, что на них есть некоторое влияние. То есть у нас есть правила благоустройства в городе Херсоне. Всем рекомендую их прочитать. Там очень много интересного. И, и там есть очень много пунктов, которые не соблюдаются жителями Херсона которые их нарушают. Поэтому я всегда стараюсь вести более информационно разъяснительную работу с людьми. Я им рассказываю, что они живут в городе Ферзоне, а в Херсоне, в Херсоне есть правила благоустройства. Если вы выбрали наш город для ведения своего бизнеса или для жилья, будьте добры и соблюдайте. Люди удивляются. Я им всегда говорю, а в чего вы удивляетесь? Вы когда ездите по дороге, вы же ну, по правилам стараетесь ездить? Соблюдаете? Вот соблюдайте правила благоустройства. То есть невыкошенная трава, вот эти вот все надписи на заборах, миксы-спайсы, э, свалки и все остальное, это попадает э, под эти правила плодоустройства И вот со многими людьми я просто-напросто договорился, чтобы они это поустраняли. Поэтому я вас немножко поправлю, там не 183, не 119, это совершенно другие цифры. Многие это делают просто по устной договоренности получается до людей достучаться, получается до них как-то донести ту мысль, что вокруг себя сорить нельзя. То есть, чтобы они смотрели по сторонам. Я, когда выхожу из своей зоны комфорта, как бы автомобиля, гуляюсь пешком, это как, ну, гуляю пешком, это как глаза открываются, в каком ужасном городе мы живем. И то, что сейчас за этот год произошли позитивные сдвиги в этой стороне, я хочу вам сказать огромное спасибо, потому что во многом это произошло благодаря вам. То есть появился, появился эта цепочка гражданин Украины, которому что-то не нравится, как он живет, который хочет что-то поменять. Он получил возможность обратиться и добиться как бы, защиты своих прав. То есть мы же заслуживаем на более нормальную, комфортную жизнь. Если каждый уделит какую-то минуту внимания на то, чтобы этого добиться, будет лучше всем. То есть если каждый человек уделит минуту, две-три, может полчаса, то будут позитивные сдвиги. Будем, будем, как бы, мы, можем, мы станем гордиться своим городом. То есть люди, когда будут приезжать в наш город, не будут говорить, ну как тут грязно. Потому что я был в других городах, и когда я попадал в Херсон, мне просто депрессия. Как бы. Ты глушишь, долбать, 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 долбать по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Даже вот у меня есть опыт борьбы со стихийной свалки на своем районе. Я скажу, что если там абсолютно чисто, то туда уже не каждый человек кинет мусор. Если есть урна и стоит человек курит, многие отнесет и положит этот урну. Если урны нет то и грязно, он сбросит все, что угодно. То есть там, где грязно, там царят. Там, где чисто, это чисто психологически. Там. Как если уже не так викон. Я и прочитала сразу эту называется. теорию, когда только пришла, мне уже был юрист предыдущий, говорит, Лена Александровна, прочтите, я ее носила долго-долго, у меня не было времени. Он говорит, вы прочли, я говорю, нет, вы прочли, нет. И я ее прочла, говорит, вы поняли, я говорю, да. Ну, у да, скачайте правила благоустройства, прочитайте их. Да. У нас есть, Олег, вы будете говорить что-то? Давайте. Это самый вредный инспектор. У нас такие тоже есть. Он у нас он все время говорит, не так, не так, не так, вы меня не слышите, не видите, мои жалобы не видите, я ухожу. Но никуда он от нас не уйдет, потому что он большая. Ну, не жаловаться У меня история проще, меня пригласили, я не искал. Да, меня сами нашли. Часто помогаю городу на железной... Мозенка, Мозенкарик. Начинали мы с городом сотрудничать с того, что они постоянно просили помогите озеленить город. Мы это часть саженцев продавали, часть саженцев давали. На садике на школу зачастую давали просто, экология городская, это все знает. Но тут нас нашла Елена Сановна. Да, сказала, нужно помочь, нам помогли. Потом узнал в процессе, что у них организовывается такой Олег участок, давайте поучаствуем, давайте помогу. Письмо помогу. По роду деятельности часто по Херсону. Знаю многих председателей УСББ, многих квартальных сотрудников с ними. Ну и получается так, что по да, вопросу проблем на самом деле там много, но пытаюсь выбрать самое, что не есть мне, которое не нравится. Ну, закидываю костюм. Есть ответы, вижу, есть ответы. Мы просто вижу. очень далеко в середовке, и мы туда пытаемся самый последний да. Ученый. Ну а так все, все, все хорошо, город на самом деле стал чище. Видно даже по той же самой обрезке дерева, как все происходит, сколько обрезано, сколько аварийных пластинских. То есть сколько свалок убрано, идешь по городу, глаза радуются на самом деле. С тем, чем не согласен, с чем звонил те же самые кусты. Ну, в летний период с моим образованием лесным я понял, что они обрезают в августе месяце те кусты, которые выкидывают в листву, и они уже все. Ну, я позвонил Лене, и говорит, почему не, не до сейчас не режут кусты, а оказывается, этой процедуры нет. Оказывается, что-то В этом году будут. Уже 20 тысяч человек. Не знаю, хватит или нет. Моментов много, моментов разных. Но все на самом деле это положительные, Все классно. Думаю, все будет продолжаться. Я уже привел одного громадского инспектора, товарища своего, который тоже активно включается в это все дело. Так что ну не будем останавливаться. Вы да, приведете еще. Вот, спасибо. <связать> и есть у нас вот один представитель, это новые громадские инспекторы, которые был, были приняты три недели назад. Вот и он тоже, хотел хотелось. Здравствуйте. Уже для... Всем. Меня зовут. Его Сергеевич. Ну, в общем, попал я сюда, э, лазил на сайте Facebook <связать> и в рекомендациях выяснил страничку громадского инспектора. Ну, залез туда, начал листать, смотреть тему, читать, чем вообще занимаются. Ну как бы идея понравилась, потому что живем мы, э, стремимся попасть в Европу, но если сравнивать э, чистоту тех городов, которые там, все кричат Европа, Европа, и сравнивать наши улицы, то это тихий ужас. Ну надо как бы начать с менталитета людей, надо донести им в первую очередь, что правильно поступать, э, ну как бы чисто, в чистоте надо держать наш город убирать э, свалки, э, следить за тем, чтобы люди ну, не создавали новых таких мест, которые сейчас убираются. ну в общем оставил я заявку на сайте, буквально через день, через два со мной связались Дмитрий, вот сидит здесь сейчас, э, договорились о встрече, поговорили с ним, ну и это через неделю мне выдали удостоверение. Сейчас как бы еще таких каких-то особых действий с моей стороны не было. Обучение еще. Да. Но подключил уже пару своих друзей, знакомых тоже оставили там заявки. Ну, в общем, как бы включаемся в работу. Вот сделали еще некие таблички. Будет наш херсонский ревизор по благоустройству, так сказать. У, ну, у то вас есть, даже да. проект да, какой-то есть? Еще не готов, еще не готов. Уже какие-то проекты они сели, придумали интересные, вот в разрезе благоустройства То есть уже на, только новичок, на, да. а, а уже что-то. они такие... Спасибо. Я еще одну минуту остановлюсь о планах. Мы хотим в январе месяце провести форум всех начальников инспекции. Это была моя мечта. Почему? Потому что хотелось бы сесть за большой круглый стол, и посмотреть, как работают они. Вот как у них это все происходит, как у них ямы выгребные проверяются. Вы как... другие да, но в Херсоне. То есть я уже инициатор, я заявила, я еще не знаю, как продукт будет происходить. Все украинцы? Все украинцы. украинцы. да, я хочу всех руководителей инспекции по благоустройству собрать у нас за круглым столом, пригласить наших журналистов, потому что наш проект, я хочу, чтобы он дальше шел, его нигде нет. У нас даже в области нет инспекции. Поэтому мы имеем в железном порту вот эти свалки, урны. Я когда-то по набережной шла, урны нет, нет, нет. Я говорю, боже, я тут разошлась, а нет рычагов. Если сегодня общественная организация может в области делать замечания и вызывать милицию, вот таким рычагом мы сможем помогать Терепинску, Голой, Пристани, Каховки. Вот. Но всеукраинский форум, он очень много откроет вопросов, мы хотим пригласить на него кого-то из министерства, кто-либо представитель ЖКХ, для чего мы на этом форуме хотим обратиться все-таки с нашим народным депутатам, они у нас есть, Хлань, Винник, Гордеевский Ваковский, и попросить их все-таки принять в Верховной Раде, какие-то изменения к кодексу На сегодня, чтобы составить протокол, должен быть нарушитель с паспортными данными. Мы не можем составить протокол с указом потребителя. Мы не можем приехать и составить протокол на продавщицу, которая стоит за прилавком в стихийной торговли. Это, это нарушение. Это сразу То есть, на протокол. Только. А она говорит, извините, он уехал. Все, хозяина нет. И мы стоим, и ничего мы сделать не можем. Надо менять, надо так. Зашел, сел, он уже наказан. Дальше штрафы надо увеличивать, два раза нарушил. То есть он выходит на утро пять, торгует, он приходит. Если он будет штрафу как-то умножаться, надо, чтобы юристы проработали. Если наш наши народные депутаты не поддержит, ну, я буду обращаться к народным депутатам, все-таки партии укроп, которые тоже есть, и просить их не поддержки. Может, все объединимся в такую одну большую коалицию и примем, ну потому что это надо, это для всей Украины надо, не только для города. Очень тяжело. И все-таки хотим все просить увеличивать нам штат. Потому что вот даже в Виннице есть три девятки, они черные, у них герб, у них желтые мигалки, они, у них форма. Они когда приезжают, все видно, приехала инспекция, выходят пять ребят, все в форме, машина такая, ну, оно все ну, как-то дисциплинирует нарушителя. Мы даже наши ребята, когда одевают форму, по-другому, дверь открыли, все сидят. Когда просто выходят, у нас же тяжело, он а ну, на заправке приехал, там все на рейнджероверах. Будет президент, инспектор... не будет у нас такая. Хотим, идти да. дальше мы не остановимся, мы еще будем что-то придумать. Проектов у нас много, я хочу сказать Диме спасибо. Вот этот вот молодой человек, он инспектор, он юрист инспекции, которого в штате нет, то есть он инспектор and юрист, мы его так называем. Он представляет в судах, защищает наши протоколы. И он с первого дня занимается этим проектом. Мне я бы не охватила просто физически. Мы уже не спим, не едим. Иногда даже бывает, что в час ночи засыпаешь и понимаешь, что не можешь уснуть, потому что слово, я забыла то, я забыла то. Просыпаешься в 5 утра и заново. Поэтому Диме большое спасибо. Он у нас и больше всех получает Дима. Потому что из-за этого не доезжают какие-то жалобы. Он говорит, я знаю, у меня же тут 10 жалоб, и кто-то он бегает везде. Ну. Юристов общественных организаций привлекайте, юристов общественных прием. Ну, вот видишь, Дима, они догадались. Поэтому я, мне очень обидно, что все-таки наши замечания, как инспекции в городе, были не во сну. Их просто проигнорировали. Я считаю, что ближе, чем мы, недостатки не покажет никто им. И почему такая реакция, непонятно. Мы все-таки надеемся, что городской голова отреагирует как-то, потому что это, это большая проблема. Мы писали, мы. Да, мы мы весь ну, да. год, и мы, мы же имеем эти служебки с номерами, мы же можем показать, что вот, смотрите, вот, вот, вот. И сегодня что мы имеем? Та же экспликация. Все. Это та же амброзия, это те же свалки, это же катастрофа. Нет у нас площадок под контейнера. У нас контейнера стоят на перекрестках, на дорогах. Где только они не стоят? А они должны стоять вот в отведенных местах. Почему нет программы ЖКХ, почему она сырая? Ну, элементарно. Сегодня такое творится у нас. Такие цены. Ну что, нельзя сделать какие-то энергосберегающие системы. Мы с вами были на семинаре. Помните, нам говорили, регулятор тепла <связать> утеплит дом, металлопластиковое окно. Там окно, там регулятор, там кусочек утеплили. Такого подход не подойдет. У нас ночью горит свет, ну вот это та программа, которую я пишу. Ночью горит свет. Это, если просчитать, это серьезные деньги. Почему нельзя поставить солнечный батарей? Да, один раз сложить. Да, попробовать просто магистральную улицу. Оно за целый день накопило ночью свет. Все. У меня дома стоят фонари вот эти вот солнечные. Они высокие во дворе. У меня аллея просто, весь двор, вот она стоит по краям, за весь день, зимой, она же от идет. Вечером спокойно выхожу, аллея видна. То есть вот это надо менять, иначе мы останемся внизу. Доброе, спасибо вам за такую рандомную презентацию. Надеемся, что вам, в новом году будет да, больше возможностей это решить, в смысле, какие-то возможности. Доброе, спасибо журналистам, спасибо всем, что собрались. Спасибо. Ой, я хотела еще отметить одну секундочку. Проект «Громадский инспектор» выиграл лучший блогер в 2015 году. <laughs> И я хочу отметить, что, я так поняла, мне передали эту инициативу, вам или мне? Вот еще у нас в самый лучший и теперь в следующем году мы будем награждать, мы будем награждать и мы и тут покажем свое сообщество. Все, душу.